Коробка аккуратно легла на защиту и подпрыгивала, вот так вот долбила аккуратно по, собственно, защите картера. Здравствуйте, здравствуйте, друзья! Снова Владимир Труфанов, Мир Матизов, рубрика «Какая вы думаете? Нарочно не придумаешь». Идите, покажу что-то интересное. Типичные жалобы владельца данного автомобиля: что-то стучит. В двух словах. Ребята подняли автомобиль на подъемник и решили осмотреть. Да, давайте посмотрим. То есть кронштейн автоматической коробки переключения передач, автоматической КПП. Вот. Мы привыкли к тому, что изнашивается вот эта резина, да, и автомобиль становится, то есть начинаются вибрации какие-то, посторонние звуки, может быть. Здесь мы столкнулись впервые, за свою практику, честно скажу, столкнулись с тем, что наружная обойма кронштейна просто проржавела, и кронштейн вместе с коробкой вывалился вниз. Коробка аккуратно легла на защиту и подпрыгивала, вот так вот долбила аккуратно по, собственно, защите картера. В этой связи небольшой совет, если вы принимаете советы. Друзья, если вдруг у вас начинает двигатель или коробка биться об защиту картера, вот это, поверьте моему опыту, это ненормально. Обратитесь за ремонтом. А вам желаю никогда не попадать в рубрику «Нарочно не придумаешь». Заходите, обращайтесь. До новых встреч! Там немножечко карабас упал на защиту. Сказали, машина долбится. Ага, что-то стучит, да? Да. Захар, долбится, это чуть другое.